Приглашаю сюда. Здесь у нас еще нет. Значит, есть Павел Казарин, крымский политический обозреватель. Пани Наталья Белицер, я прошу вас. И Валентина Самар здесь еще, крымский журналист тоже. Я прошу вас присесть. Всем, кто нас смотрит сейчас онлайн и кто читает, следит за нами в Фейсбуке и в Твиттере, также напоминаю, что прямую трансляцию сейчас обеспечивает Черноморская телерадиокомпания на спутнике, в кабеле по всей Украине. Сегодняшней конференции. И еще мы ждем Арсена Жумадилова, заведующего отделом обеспечения деятельности уполномоченного президента Украины по делам крымско-татарского народа. Арсен, мы ждем вас здесь тоже. Спасибо. Да, к нам, пожалуйста, Ольга Духнич. А кому как? У нас свободная страна, в принципе, поэтому мне не регламентируется. Да, на крымско-татарском, но, если есть синхронный перевод, да, то мы можем сделать синхронный перевод. Не, на сегодня не успеем. Ну хорошо. Коллеги, я немного... О чем мы будем говорить во второй части? Прежде чем я представлю. В принципе, я представил, давайте еще раз. Значит, Ольга Духнич. В Крыму она была известна не как журналист, да, все-таки как человек, который рождает смыслы. Извините, коллеги-журналисты, да, но сейчас в Киеве она эти смыслы не только рождает, но также и доносит эти смыслы до людей, которые читают печатное слово в издании «Новое время». Арсен Жумадилов, как я уже представил, заведующий отделом обеспечения деятельности уполномоченного президента Украины по делам крымско-татарского народа. Наталья Белицер, эксперт Института демократии имени Пилипа Орлика. Валентина Самар, крымский журналист, руководитель Центра журналистских расследований. Ну, я помню, я это помню, Валентина. И Тарас Березовец, крымчанин. Ну, в первую очередь, наверное, все-таки крымчанин, политтехнолог, руководитель проекта «Фри Крайме» или «Свободный Крым». Павел Казарин, крымский журналист. Я вас не буду, Павел, знаете, представлять московским обозревателем. Скажу сразу просто крымский журналист, да, который сейчас работает в Киеве и пишет о Крыме, помогает людям понимать, что происходит на оккупированном полуострове. Меня зовут Александр Янковский, я тоже крымский журналист, я продюсер Черноморской телерадиокомпании. Пользуясь случаем, пользуясь возможностью, тем, кто нас сейчас смотрит онлайн, хочу сказать, что наша Черноморская телерадиокомпания, пожалуй, это единственный такой систематический телевизионный проект, который рассказывает о том, что происходит на оккупированной территории Украины, на оккупированном Крыму. И мы делаем это каждый день, потому что мне так кажется, что тема Крыма потихоньку забывается Украиной. Да, она не присутствует в большом количестве. Сейчас, понятно, это годовщина оккупации Крыма, но Украина не живет тем, что Крым — это Украина. Мы пытаемся напоминать, мы пытаемся разрушить такую информационную блокаду вокруг Крыма. Мы работаем как для украинцев, мы рассказываем о том, что происходит в Крыму, но также и рассказываем крымчанам о том, что происходит в Украине. Простым, понятным языком. И я надеюсь, у нас это получается. Во второй части нашей панели мы будем говорить о том, что... Не о том, как это все происходило в Крыму. Как захватывался Крымский полуостров, как он был оккупирован и как это все долго готовилось. Хотя, наверное, во многом от ответа на эти вопросы зависит и ответ на главный вопрос. Как Украине, насколько реально Украине, как быстро Украине и каким образом Украине вернуть контроль над частью своей территории, над территорией полуострова Крым, которая была оккупирована Российской Федерацией. Мы пришли к общему мнению, что все-таки датам начала оккупации следует считать 23 февраля 2014 года. В первую очередь я хочу дать слово итак о том, какой же путь возвращения Крыма. Это может быть силовой путь, это может быть путь реинтеграции, это может быть
какой-то другой путь. Я не знаю какой-то путь, но наверняка у каждого из вас есть, кто здесь сегодня присутствует на этой панели, есть свое видение, как Украина может вернуть Крым. Первым я прошу Тарас Березовец, пожалуйста. Спасибо большое за организацию панели. Вот к нам присоединяется моя землячка, кирчанка Севгиль Мусаева-Боровик. Вот мы даже, если не ошибаюсь, по-моему, с тобой одну школу, да, заканчиваем? Нет? Нет? Ну, тем не менее. Вот, Керчь город большой, там на пике было 180 тысяч при Советском Союзе, сейчас уже, правда, и 150 нет. Вот. И, безусловно, если мы говорим о реинтеграции Крыма, Александр, я думаю, мы должны говорить о том, что Украина должна начать с разработки механизмов юридических, в первую очередь, этого возврата. А каковы механизмы этого возврата? Во-первых, это, конечно, национальная стратегия реинтеграции Крыма, которая должна быть принята изначально Советом национальной безопасности, утверждена президентом, а затем принята в виде отдельного закона. Второе, то, что я вижу, это вещь, которая касается расширения прав переселенцев и беженцев из Крыма, принятие отдельного статуса. Мы понимаем сегодня, с учетом того, что максимальному давлению сегодня, скажем так, оказывается на представителей крымско-татарского народа, а также на представителей малого и среднего бизнеса. Вот одна цифра: из 120 тысяч зарегистрированных предпринимателей при Украине осталось всего 24 тысячи по новому оккупационному законодательству. И здесь как бы мы можем ссылаться на официальные данные. Председатель Союза предпринимателей Симферополя Борис Лурье сказал, что для многих предпринимателей Крыма стало шоком то, что в России налоги и сборы для предпринимателей малых и средних в 4 раза выше, чем в Украине. И эти данные, собственно говоря, они, в общем-то, свидетельствуют, эти цифры, лучше любых эмоциональных посылов. Но мой, скажем так, хороший товарищ, с которым мы познакомились в Москве, Павел Казарин, конечно, является скептиком в вопросе реинтеграции. Он не так давно написал колонку, сказал о том, что хоть мытьем и катанием, ну, ребята, определитесь, вы либо голуби, либо вы ястребы. То есть каким способом Украина пойдет, она должна решить сама. И мне кажется, это принципиально важно на сегодняшний день. Действительно принять ключевое решение власти. Или мы действуем жесткими методами, тогда мы понимаем, что мы перекрываем транспортные артерии, мы всячески давим на полуостров в части газообеспечения, водой, всеми необходимыми продуктами питания, да, и нет вопросов тогда. Или же мы действуем методами мягкой силы, soft power, и тогда совершенно нам нужна другая стратегия, которая направлена на удержание лояльных к Украине жителей полуострова, таковых по самым скромным подсчетам несколько сот тысяч. Сюда, понятно, ядро этих людей составляют представители крымско-татарского народа. На момент оккупации их было 330 тысяч. Выехало по различным данным только представители крымско-татарского народа. Одни данные говорят 10 тысяч, а другие говорят, что уже свыше 30 тысяч выехало. Вот. И кроме них это, безусловно, представители и русской национальности, основная масса крымчан, и украинской национальности, и многих других. Крым всегда был самым многонациональным регионом Украины. Там всегда по всем переписям жило свыше 100 национальностей. Да? То есть другого такого уникального региона в Украине нет. И исходя из этой концепции или твердой руки, или мягкой силы, Украина должна действовать. Если говорить о абсолютных цифрах, журналисты любят, вот скажите, когда вернется Крым. Я могу сказать, Крым вернется только в двух случаях, и они должны абсолютно совпасть. То есть если одно будет, второго нет, оно работать не будет. Первое, это Владимир Путин должен физически прекратить быть президентом Российской Федерации или путем умерщвления, или путем отстранения, или любым другим путем. И второе обязательное условие: Украина должна стать привлекательным государством, успешным с точки зрения и, скажем так, экономического реформирования, и правового. Можно сколько угодно говорить о том, что Крым — это Украина, но горькая правда такова, что крымчане никогда в полной мере себя не чувствовали частью Украины, по крайней мере, значительная их часть. И не надо тешить себя надеждами, что если это не было так, когда они были частью Украины, то что-то поменяется на сегодняшний день. Мозги людей промыты основательно, и безусловно, что людям очень сложно принять новую реальность. И
и в части того, что они уже не являются Украиной, с одной стороны, а с другой стороны, они сегодня себя чувствуют, ну, многие, по крайней мере, такими зависшими в пространстве. То, что это оккупация временная, осознают, в общем-то, и местные лидеры самопровозглашенных властей, свидетельство тому отсутствия серьезных инфраструктурных проектов, они продолжают пользоваться украинской инфраструктурой, они не вкладывают никаких денег там в ремонт дорог, то есть все, что было обещано, фактически этого на сегодняшний день не выполняется. Строительство мифического Керченского моста, они уже не знают уже каким боком к ней подойти, и тоннели уже строить собираются, и канатную дорогу, вот, катапульту, возможно, они собираются построить. Это уже как бы уже является объектом иронии уже среди, собственно говоря, и многих крымчан. Тем не менее, я думаю, что если мы говорим о сроках реализации этого возврата, Украина должна быть готова подхватить Крым из слабеющих рук Российской Федерации. Когда это произойдет? Я думаю, что при самом оптимистичном сценарии это произойдет не раньше, чем через 5 лет, а при пессимистическом сценарии это может произойти и затянуться и лет на 15. Самое важное в этой ситуации, мне кажется, определиться со статусом полуострова и понять, каковы он будет. То есть необходимо принять все законы уже сейчас, не дожидаясь, о правах коренного народа и придать автономии, собственно говоря, тот статус. Ну, де-факто территория оккупирована, де-юре она остается под нашим контролем. То есть принять необходимые вещи. И еще очень важная вещь, которую я уже заканчиваю, Александр. Я считаю, что необходимо всячески продвинуть и поддержать идею тех наших коллег, которые настаивают на том, что у крымчан должно быть представительство Верховной Ради Украины. У школе мы говорим, что это часть Украины, должны быть 12 народных депутатов, 10 от Крыма и 2 от города Севастополя. Что надо сделать? Необходимо принять отдельный закон об особенностях выборов по мажоритарным округам и 25 октября вместе с местными выборами провести такие выборы. Зарегистрировать всех переселенцев. Пусть их будет в городе Киеве 10 тысяч, во Львове их может быть 5, в Херсонской области там еще может тысяч, там 10-15. И согласно их места прописки регистрации зарегистрировать по тем округам, где они физически должны были голосовать. Ну и естественно сделать выездные комиссии для крымчан, которые смогут выехать из Крыма и захотят. Самое главное, таких, конечно, будет мало. Пусть проголосует 100 человек за депутата, пусть 200 проголосует. Но я всегда, когда меня спрашивают, что это мало. А извините, господина Звегильского, которого избрали 800 избирателей Донецкой области, это нормальный результат? Почему он легитимный депутат? И почему сегодня крымчанам некому физически обратиться в Верховной Раде? Поэтому считаю, это несправедливость необходимо исправить. Спасибо большое. Спасибо, Тарас Березовец, крымчанин. Ну, Тарас, я думаю, что можно крымчанам обратиться, например, к Мустафе Джемилеву. Это, ну, например, есть, да, крымский депутат и крымчанин. Также есть, да, он один, но есть целое межфракционное объединение крымчан. Ну, то есть мы не одни, да, то есть есть группа людей, которые в парламенте Украины тоже представляют крымчан. Сейчас я хочу задать такой вопрос. Севгиль Мусаева-Боровик, руководитель проекта «Украинская правда». На ваш взгляд, каким образом могут украинские медиа, украинские средства массовой информации делать так, чтобы Крым не исчезал из украинского медиапространства, чтобы мы не вспоминали о Крыме, украинские медиа не вспоминали о Крыме только там в годовщине или какой-либо дате? Да, хороший вопрос. Спасибо большое, потому что я уже год, наверное, рассказываю о том, что вот как-то нужно возвращать Крым в информационное поле, но в то же время я понимаю, что все зависит и от интереса читателя в первую очередь. И в любом случае не может новость там о том, что происходит в Крыму и насколько там выросли цены, или даже если эта новость касается арестов активистов или каких-то уголовных процессов, или пропажи людей, она не может конкурировать сама по своей сути с новостью, например, о том, что наши войска остаются в окружении в Дебальцево или начался вывод войск, или с минскими переговорами. Это абсолютно очевидно. То есть читатель выбирает то, что для него важнее, то, что как бы приоритетнее. И поэтому, если говорить там о новостных каких-то вещах, то, скорее всего, да, тут тема Крыма, она не конкурентна, если, конечно, там не происходит таких вещей, как, например, там последние
история, которая была очень активно, ну, хорошо прозвучала в СМИ, это был обыск телеканала АТР, да, единственного крымско-татарского телеканала. Об этом, в принципе, все СМИ написали, все СМИ рассказали. Большая проблема еще также существует с информацией, которая поступает с Крымского полуострова, потому что, как известно, там люди боятся тоже, находясь на оккупированной территории, рассказывать о каких-то проблемах, с которыми они сталкиваются. В том числе там и журналисты, которые там остаются, они тоже сейчас подвержены этому давлению, да, и, к сожалению, я там не могу там как бы вот официально даже сделать интервью или там попросить рассказать о том, что происходит на телеканале АТР людей, да, потому что они понимают, что если завтра они начнут об этом рассказывать, то они поставят под угрозу существование единственного крымско-татарского телеканала. И это огромная проблема. На мой взгляд, по какому пути можно двигаться, и мы как бы тоже по этому пути будем двигаться. У нас будет серия с материалов о Крыме, это история спецпроектов, да, то есть о том, как меняется что-то в Крыму, да, то есть отдельно написать о крымских военных, которые выехали с территории оккупированного полуострова, где они сейчас, да, и как, что с ними. То буквально вчера у нас вернулась из поездки в Крым Настя Рингис, она будет писать о том, что сейчас, ну, как изменилась, в принципе, жизнь полуострова за год. И Настя приехала в очень таком удрученном состоянии, потому что она даже не может нормально общаться со своими родителями. Это как бы большая, очень огромная проблема. И это то, что мы можем делать. Мне кажется, что здесь нужно конкурировать именно вот этим вот качественным контентом, качественным анализом. К сожалению, да, тоже доступ на оккупированную территорию для средств массовой информации украинских — это тоже проблема, потому что как бы сейчас, да, учитывая еще транспортные ограничения, добираться туда не так уж просто, и поэтому не каждый журналист может, наверное, хотя это так, да, было бы желание, на самом деле любой человек может добраться. И что еще я хотела сказать, если говорить в целом о государстве, то, конечно же, вопрос того, как общаться с оккупированными территориями, он должен наконец-то быть поставлен. Я так смотрю, что у нас там была большая критика в свое время, там дискуссия по поводу создания Министерства информационной политики. Вот они там на этой неделе уже как бы начали проявлять какую-то активность, получили регистрацию, у них появился там официальный сайт. Я надеюсь, что они как бы будут работать, ну, не только зонное АТО, но и в том числе и с оккупированной территорией в Крыму, потому что тут очень важно создавать в первую очередь контент, который сможет, да, там, дать какую-то надежду крымчанам, которые до сих пор лояльны к Украине, как вообще, потому что, ну, я ощущаю, я вот общаюсь с людьми, да, которые там остались в различных группах. У них, конечно, есть и информационный голод, и они не понимают, почему, как бы, то есть они безразличны своему государству. То есть это серьезный и большой вопрос. Вот, я надеюсь, что что-то будет сделано в этом направлении. И мне кажется, что поскольку, да, нашей власти сейчас нет возможности уделять вопросам Крыма значительной мере, да, вот время, то мы должны хотя бы, если вот нет такой возможности, да, потому что, естественно, как бы вот то, что сейчас происходит на Донбассе, оно приоритетнее, важнее, да, как бы там, потому что там есть человеческие жертвы, и страдает мирное население, и обстреливаются города, и эта ситуация должна как-то выровняться. То хорошо, если вам некогда заниматься Крымом, то давайте, может быть, мы тогда объединим каким-то образом, соберем волонтерские организации. Их за последний год, да, вот после оккупации появилось большое количество, но они как-то вот разрозненно между собой работают. Может быть, стоит администрации президента, да, вот собрать всех, как-то попытаться, да, и выработать общую стратегию, или хотя бы, чтобы они рассказали, с какими проблемами сталкиваются переселенцы, которые сюда приезжают. То есть у них нет работы, нет регистрации, нет жилья иногда. Что делать с населением, которое осталось там? Что делать с людьми, которые там подвергаются давлению со стороны власти и преследованиям? Ну и, конечно же, главный вопрос, как нам вообще Крым возвращать. И мне кажется, что здесь именно вот истина, ну хотя бы или не истина, или какой-то план может родиться исключительно, собрав вот нас в таком хотя бы, да, составе, или еще есть очень много организаций и там дискуссий. Пусть это будет 12 часов, 10 часов, готовы, наверное, люди, которые особенно вот из Крыма, да, потратить это для выработки какой-то стратегии, того, что делать. Спасибо. Севгиль Мусаева-Боровик, руководитель «Украинской правды». И сейчас я хочу передать микрофон Валентине Самар,
крымскому журналисту. Валентина, очень интересно. Значит, вот Севгиль затронула тему. Я с ней, в принципе, согласен о том, что тяжело продать Крым, как человек, который работает тоже. Продать в смысле продать читателю и зрителю. Потому что, ну, действительно, с каждым днем там все более иные реалии в Крыму. Эти реалии, они все меньше имеют какую-то корреляцию с Украиной. Но прежде чем мы можем много очень говорить про информационную войну, про контрпропаганду, про информирование, но мы не слышим от власти, что она собирается делать, как она собирается возвращать Крым, что она хочет сказать. Валентина Самар, руководитель Центра журналистских расследований. У меня к вам такой вопрос. Почему мы за год с момента с начала оккупации, на ваш взгляд, так и не услышали от наших властей, как же они собираются возвращать Крым? Плохо спрашиваю. Сергей, наверное, согласится со мной, да, что если бы каждый день журналисты задавали президенту, премьеру, не знаю, секретарю СНБО и другим топ-чиновникам в то же самое время очень, скажем так, конкурентоспособным ньюзмейкерам эти вопросы, то каждый день бы в лентах новостей и в топах лент новостей стояли бы тема Крыма. Плохо спрашиваем, а это наша основная работа, вопросы задавать. На мой взгляд, почему не удалось сдвинуть крымскую тему, скажем так, даже с точки, как проводить деоккупацию, какой метод избирать, какую политику вести, все это зациклилось именно на этом моменте по одной причине. Власть и предыдущая, и нынешняя, имеется в виду до выборов президента, временная власть, да, и нынешняя уже избранная, она очень боится крымской темы. И вот мне кажется, что для того, чтобы что-то сдвинулось с места, нужно 3 вещи, которые абсолютно ни копейки не стоят нам с вами, как налогоплательщикам. Абсолютно ничего не будут стоить практически правительству, которого, мы знаем, пустая казна. Это никак не повлияет на курс гривны к доллару и другим мировым валютам. Нужно сделать 3 вещи власти. Первое – перестать бояться крымской темы и понять, что они никуда от нее не убегут. Ее рано или поздно все равно нужно будет решать. Поэтому люди сильные, они не убегают от проблемы, они думают, как ее решать. Второй момент. Нужно прекратить врать и красть. Как только мы решим, что нам делать с Крымом, деоккупировать его, либо с ним торговать, продолжать там свой бизнес, зарабатывать на оккупации, пополняя в том числе и казну оккупационной власти, и карманы представителей оккупационных властей, потому что вы понимаете, что там теневой сектор экономики – это просто бездонный, Украина никогда такого не видела. Это огромная контрабандная дыра, это огромная контрабандная транзитная зона, потому что многие товары идут из материка не в Крым, а через Крым, и далее они идут в нарушении всех санкций, в нарушении всех законов, в том числе закона об оккупированных территориях. И третья вещь, которая ни копейки не должна быть стоить, но она нам стоит очень дорого, нам, налогоплательщикам, это начать выполнять собственные же решения власти и законы. Начиная с решения Совета национальной безопасности и обороны, которым был Кабмин обязан был создать центральный орган власти, который будет заниматься временно оккупированными территориями. И сегодня уже туда смело можно добавлять до сих пор не получившие таковой статус, но фактически таковыми являющиеся отдельные районы Луганской и Донецкой области. И это было бы такое единое окно, которое бы модерировало вообще работу всех органов власти, которое бы синтезировало, там, не знаю, агрегировало и так далее, все необходимые действия, активности, которые должны делать власти, потому что это записано в Конституции и в законах. Это их прямая обязанность, это их функционал. Для этого мы их нанимали. И третья вещь, которую нужно сделать, я уже сказала, да, выполнять законы, это была третья вещь, ну тогда будет 3А, да? Начать разговаривать с Крымом. Может быть, это самое первое. Потому что когда вот все 3 составляющие в голове сложатся у любого чиновника или политика, да, или хотя бы он начнет над этим думать, он будет понимать, что это ненормально. Нет совершенно никакой коммуникации государства с частью своей территории. Когда мы полгода назад слышали вот это вот, ставшее тоже таким почвой для многих сарказма, насмешек, демотиватора и так далее, услышать там голос Донбасса, так вот Крым сегодня не слышит голоса Киева.
Абсолютно. Президент с трудом произносит слово «Крым», находясь на территории Украины. Он гораздо свободнее произносит его где-нибудь в Конгрессе США, либо с трибуны ООН и так далее, срывая аплодисменты. И это ненормально. Можно сколько угодно говорить, что должна делать власть, но я бы хотела сегодня сказать, что не нужно этого ждать. Точно так же, как волонтеры не ждали, пока Минобороны реформируется, начнет поставлять, не знаю, от обуви до вооружения и взять на себя. Я думаю, что уже достаточно большой такой пласт здесь гражданского общества и в Киеве, и в Херсоне, и в других регионах, потому что вот буквально позавчера в Брюсселе мы говорили о том, что теперь невозможно, кстати, скоро Евросоюз начнет финансировать программы по созданию русскоязычного контента, в том числе и для Украины, и для Донбасса, и для Крыма. И это большое подспорье, в том числе и средства массовой информации, которые эмигрировали тоже, ну, скажем так, переселились из Крыма, из Донецка, не имея возможности там работать. Вот. Но сегодня нужно самим скооперироваться, не ждать, пока там позовут в какую-нибудь администрацию президента или министерство, посоветоваться с третьим сектором. Прекрасные сейчас работают и правозащитные организации, и экспертные центры. И я здесь совершенно согласна с Андреем Клименко, одним из авторов стратегии возвращения Крыма, которая опять-таки вообще прошла мимо власти. Власть делала вид, что она ее не заметила. Это достаточно хорошая концепция, с ней нужно работать. И нужно просто, как сказал Андрей, создавать при каждом, есть Майдан закордонных справ, так вот нужно создавать при каждом министерстве Майдан, там, не знаю, юстиции, Майдан в министерство, не знаю, там, социальной политики и так далее, и так далее. Нужно просто проявить инициативу, быть более решительным, потому что мы не знаем, нужен ли этой власти Крым, но нам он точно нужен. Он нужен тем людям, которые находятся там, но нужен тем людям, которые вынуждены были покинуть полуостров. И поэтому, если мы не начнем, а политики, я думаю, потом пристроятся. Они еще возьмут этот флаг из наших рук и понесут его впереди колонны. Спасибо. Спасибо. Валентина Сама, руководитель Центра журналистских расследований. Раньше это был просто крымский проект, теперь всеукраинский проект. Я правильно представляю, да, Валентина? Ну или, да, хорошо. Очень важно вот что. Когда известный римский деятель каждое свое выступление заканчивал «Карфаген должен быть разрушен», то в конечном итоге Карфаген был разрушен. Я пока что не слышу от наших чиновников о том, что каждое выступление, чтобы они заканчивали «Крым – это Украина». Возможно, если каждое свое выступление, неважно на какую тему они будут заканчивать в парламенте, в Совете, в кабинете министров и так далее, они будут заканчивать тем, что Крым – это Украина, им удастся убедить в этом не только нас, да, не только в том, что мы верим в них, но также удастся убедить и мировое сообщество. Это я к чему веду? К тому, что я сейчас хочу дать слово Павлу Казарину и услышать его мнение по поводу того, аккуратнее, Павел, по поводу того, что каким образом вообще крымский, вот конфликт вокруг Крыма, принадлежность Крыма сейчас рассматривается в Западной Европе, например. Каким образом Украина может напоминать всей Европе, всему мировому сообществу, что Крым – это Украина, что произошла невиданная, неслыханная в 21 веке несправедливость, что постоянный член Совета Безопасности ООН отобрал у другого члена Организации Объединенных Наций частью территории, причем насильственным путем. Каким образом Украине напоминать о том, что всему мировому сообществу, что Крым – это Украина? Спасибо, Саша. Я буду немножко более тезисным и чуть более лаконичным, если получится. Не обещаю, но постараюсь. Чем кто? Понимаете, тут действительно вот на этой неделе очень здорово рассуждать о Крыме. Да? Тут целая вся плеяда событий, связанных с полуостровом. Те события, которые происходили год назад. И знаете, у меня такое ощущение, что в украинские СМИ они как-то дежурно выделяют так, ну давай сегодня 2-3 новости повспоминаем, как это было, сделаем такой поминальничек, а что там год назад, а что они захватили, а что они не захватили, а что они завтра захватят. А потом неделя пройдет, и все так как-то после 16 марта выдохнут, и все, пошли обсуждать Донбасс.
И вообще в украинском медиапространстве Крым вытеснен. Да? Вот как бы на Донбассе гибнут люди ежедневно, и, собственно, Донбасс обсуждается, в Минске обсуждается Донбасс, а тема Крыма не звучит ни из уст ни Меркель, ни из уст Олланда, ни из уст Петра Порошенко, как правильно говорила моя коллега. И такое ощущение, что Крым где-то на периферии. Но понимаете, эта беда, это нам так кажется. На самом-то деле ситуация выглядит совершенно иначе, по одной простой причине. Понимаете, в чем штука? Прецедентов, подобных Донбассу, мир знал во второй половине 20 века довольно много. И эта ситуация, когда одна страна разжигает на территории другой страны управляемый конфликт, это, в принципе, ничего нового нету. Из недавнего это сербская окраина, проект, который, условно говоря, Сербия во главе с Милошевичем разжигали на территории Боснии и Герцеговины. Тогда в роли Путина выступал Милошевич, в роли, условно говоря, Донбасса выступала как бы территория Боснии и Герцеговины, компактно населенная сербами, и точно так же через границу шло оружие, а в роли, например, Плотницкого и Захарченко выступали, там, Радко Младич и Радован Караджич. Да? Вот, и в конечном счете это все закончилось Дейтоном, Дейтонскими соглашениями, потом ситуация переметнулась в Косово и так далее. Я это к чему? Донбасс не уникален. И мировое сообщество, оно знает очень много примеров того, как конфликты, подобные тем, что на Донбассе, решать. А вот Крым, он абсолютно уникален. По одной простой причине. После 1945 года в мире сложился какой-то такой консенсус, что, условно говоря, на международной контурной карте можно проводить новые границы, но нельзя стирать старые. Условно говоря, вы можете отнять у государства территорию и сделать ее непризнанной республикой, как это происходило с Приднестровьем, как это происходило с Абхазией, как это происходило с Южной Осетией, которая, я напомню, Россия в 2008 году не присоединяла в свой состав, потому что тогда в российском МИДе еще помнили значение слова «аннексия». Но в мировом дипломатическом сообществе было принято, что новые границы проводить можно, а старые стирать нельзя. И поэтому, когда Крым сравнивают с Косово, это абсолютно некорректно. Косово никто не присоединял к Албании. Косово сделали независимым государством. Кто-то признает эту независимость, кто-то не признает, но его, повторюсь, его не присоединяли к, скорее Судеты, если уж на то пошло, но не суть. Я к чему? К тому, что Крым в этом смысле, он абсолютно уникален, потому что у него нету аналогов, и мир не знает, как решать подобные ситуации. После 1945 года на нашем земном шарике произошло только 5 аннексий. Первое — это когда Индонезия оккупировала Восточный Тимор. Он на тот момент принадлежал Португалии, был португальской колонией. Собственно, на распад португальских колоний все всегда смотрели сквозь пальцы, поэтому как бы закрыли глаза. В 90-м году Восточный Тимор получил независимость. Второй случай — это когда Индия аннексировала Гоа, тоже у Португалии. Но тогда тоже на это закрыли глаза, потому что тоже португальская колония, распад колониальной системы. Потом Израиль аннексировал Голландские высоты у Сирии. Ну, Израилю всегда можно чуть больше, чем всем остальным. Потом была неудачная попытка аннексии, это 1982 год, битва за Фолкленды, когда Аргентина попыталась у Великобритании отнять острова, ну или вернуть острова, как думают аргентинцы. Потом был 91 год, это 90-й год, это нападение на Кувейт с Саддамом Хусейном, после чего разразилась буря в пустыне, и Кувейт был освобожден, а Саддам Хусейн попал под жесткие санкции. Я к чему? Крым в этом смысле, он абсолютно уникален, потому что в отличие от всех приведенных мною примеров, это история про Европу, это история про 21 век, это история действительно про Совет Безопасности ООН. И когда нам кажется, и нередко в Украине можно услышать мнение, да ладно, главное, вот, чтобы война прекратилась, а эти крымчане, если они не хотят жить с нами, то пусть живут как хотят, это нам так кажется. Крым шире себя самого, крымский прецедент шире Крымского полуострова. И мы, может быть, даже и не особенно захотим Крым возвращать, но для тех игроков, которые выступают в роли мировых жандармов, уж простите меня, принципиально, чтобы Крым перестал быть российским. Для них, может быть, не так принципиально, чтобы Крым снова стал украинским, но для них принципиально, чтобы Крым перестал быть российским. Потому что если он останется российским, то это значит, что в современном мире можно решать силовым образом замороженные конфликты. Это значит, что можно возвращаться при помощи градов и танков к вопросу Нагорного Карабаха, к индопакистанскому конфликту и к огромному количеству других территорий спорных, которые сегодня находятся в состоянии эдакой криогенной политической заморозки. И мы, может быть,
захотим возвращать Крым, мы не захотим возвращать Крым. Кто-то хотят крымчане возвращения там, в Украину, не хотят крымчане возвращения в Украину. Это та история, когда, собственно, от желания уже не так многое зависит, потому что это... Крым, это, вы знаете, это архитектура мировой безопасности, как бы это смешно не звучало. Вот Владимир Владимирович похоронил Ялтинскую систему и поставил в Ливаде ей памятник, да? Но так или иначе, это он может думать, что она похоронена, а те люди, которые продолжают мыслить категориями международного права, они все равно не отвернутся от Крыма. Если мы считаем, что если Меркель каждый день вслух не произносит, не говорит о Крыме, если Олланд не говорит о Крыме, если Обама не говорит о Крыме, это не значит, что они для них не важны. Для них Крым, они его, быть может, на карте, на глобусе не найдут. Но для них он куда важнее как принципиальный момент. И это вот та история, которую нам нужно брать во внимание, от которой мы не можем отказаться. Потому что, я повторюсь, нужно просто оглядываться на то, как современная мировая конфигурация на земном шаре, она устроена. И, знаете, вот последнее такое. Есть такое в центре любого урагана, есть так называемая нулевая зона. Это там, где всегда тишь, и считается, что в центре любого торнадо это всегда там тишь и благодать. То есть вокруг ветры могут поднимать автомобили в воздух, там, срывать крыши с домов, а в центре, вот в нулевой зоне всегда в принципе спокойно и тихо. Так вот это сейчас полуостров, потому что там в принципе все спокойно, более-менее и тихо, а вокруг вот те самые геополитические вихри враждебные поднимают в воздух автомобили и крыши домов. Это вот такая вот небольшая вот ремарка, которую я хотел с вами поделиться. Спасибо. Спасибо, Павел Казарин, политический обозреватель. На самом деле, несмотря на то, что это глаз циклона, да, или как вы его назвали, этот центр циклона. Центр циклона, да, но еще называют глаз циклона, да, там очень спертый воздух, да, и те люди, которые приезжают из Крымского полуострова сейчас, и в этом смысле тоже спертый во всех смыслах, да, укральное место такое, да, на игре слов, не только сакральное. Если мы, Павел, я, кстати, думал, что вы все-таки будете больше говорить о том, что нас нет в повестке дня. Оказывается, вы сегодня опять снова поменяли свою точку зрения, и снова Крым уже существует в повестке дня мира. Но я за это вам благодарен. Вы меня удивили. Он существует в повестке дня мира, он не существует в украинской повестке дня. Это правда. Я от этой мысли не отказываюсь. Спасибо, Павел. Вы, как всегда, были немногословно и красноречиво. Спасибо. Коль вы, и, кстати, Павел затронул очень важную вещь. Павел затронул вещь, которая касается мирового опыта. Да? Применимо ли опыт Хорватии, Боснии, опыт Косово, вот опыт решения этих конфликтов в случае с Крымом? Пани Наталья Белицер, пожалуйста, я хочу дать вам слово и услышать от вас ответ на этот вопрос. Можем ли мы воспользоваться этим опытом для решения кримського конфлікту? Я б сказала, що Павел абсолютно точно вказав на те, що принаймні в Європі випадок анексії чужої території є абсолютно унікальним, і тому будь-який досвід, до речі, Дейтонські угоди не вважаються історією успіха, Косово вважається винятком з відомих причин, тому зараз ми не будемо в це заглиблюватися. Дійсно, це так і є. Анексія чужої території, на відміну від зон заморожених конфліктів і невизнаних нових псевдодержавних утворень де-факто держав, не має нічого спільного з випадком Криму. Але тут я б хотіла повернутися до останньої тези виступу пані Валентини і звернути увагу всіх присутніх і нас самих в першу чергу. Абсолютно з вами погоджуюсь, що таке стандартне, більш-менш риторичне запитання, а чому держава не зробила, далі дві крапки і перелік питань, чого ж вона не зробила, що мала б зробити. Не в цій ми ситуації, коли будемо чекати і так час від часу нагадувати державним чинникам. Весь досвід, зокрема останнього року, показав, що якщо ми маємо якусь сильну спільну мету,
і хочемо її здійснення, в першу чергу треба покладатися на власні сили, виробляти стратегію, тактичні кроки, будь-що стосовно Криму, інформаційну політику і таке інше, і пропонувати або навіть нав'язувати її владним структурам, змушуючи вступати в діалог з тими, хто вже має продукт на цю тему, а не сидіти і чекати, коли нам його запропонують, і ми його будемо або критикувати, або приймати. Значить, що необхідно для підвищення ефективності такої стратегії? Про це вже згадувалося, але хочу знов зауважити. Є багато сильних аналітичних центрів, громадських організацій, правозахисних асоціацій з великим досвідом, світовим інколи авторитетом, але в контексті Криму всі вони й досі працюють більш-менш розрізнено. У кожної, вважається, є великий потенціал, є свої партнери, свої виконавці, свої спільники, свої спонсори, і цього начебто достатньо. Так от, знов-таки, в нинішній ситуації недостатньо, і всі ці окремі проекти, зусилля, діяльності, активності мають бути якимось чином скоординовані, а яким чином знов-таки залежить не від спонсорів, не від державних органів, які відповідають за той чи інший напрямок державної політики, а від нас самих. В якості позитивних сувів хочу привести такий приклад, як прес-конференція чергова з ситуації з правами людини в Криму. Вперше вона була представлена не окремо Кримською польовою місією з прав людини, не Кримсько-татарською правозахисною організацією і не таким потужним об'єднанням, як Хельсінська спілка, Українська Хельсінська спілка з прав людини. Вперше вони виступили на цій конференції втрьох, доповіли свої результати, виробили спільне бачення і запропонували вже спільне бачення. Що треба робити далі? Значить, правозахисна сфера, посилення тиску на всі види прав і свобод людини в Криму є, цинічно кажучи, дуже сильна карта в руках України. Як нею скористатися? Переходячи від таких дуже широких і абстрактних узагальнень, хочу сказати таке. Ми всі, мабуть, маємо якихось потужних партнерів, колег за кордоном в провідних країнах світу, і вони дуже потребують конкретної інформації в той час, як накопичений величезний обсяг інформації існує переважно й досі українською та російською мовою. Буквально конкретна пропозиція. Якийсь такий консорціум спонсором спрямований на вузький конкретний проєкт. Створити пул перекладачів, які будуть відстежувати найбільш актуальні події в Криму, не тільки в галузі прав людини і наступу на всі види свобод, пресування структур громадянського суспільства, але всі найбільш значущі події. І ми можемо визначитися, які, в першу чергу, англомовні медіа, електронні і принтовані, ми ж всі якісь маємо контакти. Треба якомога частіше їх надсилати на регулярній основі. Зрозуміло, що яку б геніальну стратегію повернення Криму Україна не виробила, вона
самотужки ніколи не в змозі буде її реалізувати. Тобто процес вироблення ефективної стратегії весь час має супроводжуватися з активною діяльністю на міжнародній арені, яку знов-таки ми не можемо покладати на або тільки професійних журналістів і медіаекспертів, або тільки на владні структури, або тільки на правозахисні організації. Це ми абсолютно в змозі робити. І знов-таки в якості конкретної пропозиції, що в цьому плані варто було б робити зараз. Ось у мене в руках роздруковка такого дуже цікавого, свіжого кримського документу, який має назву «Указ глави Республики Крым о комплексном плане противодействия идеологии терроризму». Були тільки поверхові згадки про щось таке в українських медіа, а якщо уважно почитати цей документ, це 17 сторінок, то це означає різке зростання загроз для всього політично і соціально активного населення, для тих, хто залишається в Криму. І бити тривогу треба зараз. А єдина публікація на цю тему англійською мовою була правозахисниці Галі Койнаш, дуже гарний аналіз, поставлений на сайті Харківської правозахисної групи. Все. Крапка. Значить, просто хочу поінформувати присутніх, що згідно з цього великого документу, комплексного плану, значить, всі без винятку органи там, місцевого самоврядування і все по всій території Криму мають готувати щомісячні звіти. Що вони зробили в напрямку боротьби з ідеологією тероризму, причому останні сторінки, це 3 сторінки, статистические сведения о реализации мероприятий комплексного плана и региональных целевых програм по противодействию ідеології тероризму. Ви розумієте, що це означає в контексті розвитку ситуації в Криму, і тут можна зіграти на випередження, актуалізував цю проблему, що при тому все, що зараз висвітлюється як жахлива ситуація з правами і свободами в Криму, нависла загроза значно більша. Значить, от у мене конкретні пропозиції до всіх, хто причетний до такого широкого кола інформування, це зробити. І остання моя репліка. От ми тут вже почули, що є тільки 2 сценарії. Жорстка лінія, м'яка лінія, да? Hard policy versus soft policy. Значить, мені здається, що це трохи спрощує ситуацію, що у випадку Крима це не вибір або-або. Мені здається, треба поєднувати вироблення реальної політики soft policy, soft appeal для тих, хто залишається в Криму, там зберігає громадянство України чи лояльність до України, принаймні в душі, з абсолютно жорсткою політикою до колишніх можновладців Крима, всіх керівників силових структур і членів, до того великого бізнесу, про який вже згадували, який безперешкодно. Тобто елементи не виключають одного з цих підходів, а мають їх поєднувати. І найостанніше, на що треба спиратися тим всім, хто працює над стратегіями і тактиками повернення Криму. На мій погляд, в першу чергу, на результати
репрезентативних, надійних, достовірних соціологічних досліджень. Без цього, без динаміки, дуже важко виробляти ці дані. Тут вже багато разів було сказано про вади хибного дослідження, виконаного в рамках проєкту пана Тараса Березовця, якщо дозволите, я продовжу, і професійні соціологи, і не тільки. І я, як колишній дисидент, можу засвідчити, що опитування по телефону в контексті реальної ситуації Криму апріорі не може бути достатньо. Да, уже телефонной связи нет на самом деле с территорией Украины. Я не выступаю адвокатом. Если хотите, Тарас, я могу дать, но мы можем просто не продолжать сегодня. Ні, я просто хочу дуже важливу Можете, інформацію вам з цього приводу оприлюднювати. Сьогодні на форумі громадських ініціатив, які відбуваються в цьому ж готелі, пані Ірина Бекешкіна, всім відомо, демократичні ініціативи, оприлюднила останні дані соціологічних опитувань, включно Донбас, Донецька область, не тільки під юрисдикцією України, а й на окупованих територіях. Це тому, що в них збереглася реальна мережа інтерв'юерів, які не по телефону, а які знають методику, знають респондентів, знають, як це робити, і надзвичайно цікаві дані вона представила, при тому, що я з нею ще не перший раз говорила, вона стверджує, що ця мережа інтерв'юерів у неї зберіглася в Криму. Тобто Возможно, є хорошо. реальний шанс сподіватися на отримання таких соціологічних досліджень, які б слугували надійною основою подальших кроків. Дякую за увагу. Спасибо. Наталья Белицер, эксперт Института демократии имени Пилипа Орлыка. Я просит уйти уже с нашего мероприятия Павел Казарин. Он говорит, что, к сожалению, он как бы уже сказал все, поэтому, Павел, мы прощаемся с вами, надеемся. Да. И сейчас, Тарас, вы хотите продолжить дискуссию на эту тему? Пожалуйста, тогда микрофон. Просто мне, честно говоря, если вы хотели просто реплику, потому что это было сказано в ваш адрес. На самом деле, только ленивый не пнул социологию, которая по нашему заказу проводил JFK. Я считаю, наша лучшая заслуга этой социологии, то, что ее процитировал всеми любимый господин Чуркин на Совете Безопасности ООН, и процитировал министр иностранных дел Лавров. Но, к сожалению, все обратили всего лишь внимание на один единственный вопрос, а таких вопросов было свыше 30. И вот там как раз то, о чем говорила Севгиль, там ключевые вопросы касаются, во-первых, мы задавали вопрос, хотят ли крымчане независимых новых украинских медиа, в первую очередь речь шла о сайтах, речь шла о телевидении и радио, которые будут освещать тематику Крыма. И там абсолютное большинство, за 60%, сказали, мы этого хотим. И к тому, что вот как раз вы сказали, я могу вас, в принципе, обнадежить о том, что Минстейс на сегодняшний день работает весьма плотно над СМИ специально для Крыма. Деньги будут не бюджетные, мы в этом им поможем. Деньги будут от международных доноров, они будут от западных правительств. И это будут достаточно значимые проекты, которые будут запускаться. Речь будет идти о поддержке существующих проектов, уже медийных, раскрученных, которые имеют имя. Речь будет идти как бы совершенно о новых проектах. А то, что касается социологии, претензий к ним, вы знаете, с вами согласен. Я очень сильно хотел бы, чтобы Бекешкина такое социологическое исследование провела, и буду всячески его поддерживать. Его, к сожалению, Лавров не зацитирует, конечно. Вот. Но тем не менее, мне бы очень не хотелось, чтобы эти интервьюеры проводили этот опрос где-нибудь в Симферопольском СИЗО. А JFK столкнулся с такой проблемой. Все их интервьюеры, это правда, как один отказались это социологическое исследование проводить. Вот. Ну и, собственно говоря, больше таких исследований не будет. Перерезаны 2 кабеля Landline, я не помню, как это называется, наземная линия.
с Украиной. А по мобильным телефонам российских операторов проводить его, конечно же, никто не станет. Спасибо, Тарас. Я часто говорю, что больше всего мне не хочется, чтобы в той экспертной среде, которая есть здесь в Украине, которые люди в Украине, которые разбираются в проблемах Крыма, чтобы у нас были какие-то междусобойчики, какие-то недоговоренности и чтобы были конфликты. Нас и так на самом деле не очень много. Когда говорится о том, что в Крым и в Украину переехало там 50 тысяч крымчан, я, честно говоря, не верю в эти цифры. Думаю, что реальная цифра это где-то 20 тысяч. Может быть 25, может быть 30 тысяч. Но мы имеем дело еще с такой очень важной вещью, как... Даже уже новый термин придумали для этого. Да? Это как бы не вынужденные переселенцы, а как бы дважды вынужденные переселенцы. Потому что многие люди здесь в Украине не знают о том, что крымчан, Национальный банк Украины своим постановлением 699 в прошлом году сделал всех нерезидентами. Я, например, как крымчанин, который не менял место своей регистрации, я не могу поменять доллары. Нет, я понимаю, что как бы сейчас никто не может поменять доллары. Но я не могу прийти... Да, меняли, да? Но у меня нет, поэтому я не менял. Как бы я не могу прийти в банк и не могу сделать какой-то платеж даже какой-то, потому что я не резидент. Мне не могут перевести никто деньги здесь вас присутствующих на мою карточку или на мой счет, потому что я не резидент. Я не могу купить автомобиль и зарегистрировать его, потому что я не резидент. Я не могу купить квартиру, потому что я не резидент. Я имею в виду возможность, у меня даже нет такой возможности, даже если были бы деньги, да, я не могу взять кредит, и бог с ним, как бы, неважно под какой процент. Я не могу отправить деньги, как крымчане, не могу отправить деньги перевод, потому что ни за границу, ни мне не могут отправить деньги сюда, потому что я не резидент. И это сделала, знаете, это сделала не Российская Федерация, это сделало государство Украина. Это не минутка ненависти. Нет, я пытаюсь понять. Тут вот что очень важно. Крымчане, проукраински настроенные крымчане, они готовы терпеть все. Они говорят, окей, если государству так сложно, мы готовы к тому, что у украинского государства сейчас очень много проблем, кроме нас, кроме крымчан. Просто разговаривайте, просто объясняйте, почему вы так поступаете. Хотя бы не делайте нам хуже. И вот когда говорят о том, что 50 тысяч человек переехало, это как бы дважды вынужденные переселенцы, это те люди, которые приезжают, регистрируются, что они якобы переселенцы, но продолжают жить в Крыму. Просто для того, чтобы у них была возможность пользоваться, например, банковским счетом в Украине. Да? Чтобы была возможность оформить какие-то документы в Украине. Отсюда и такое количество. Следующего человека, которого хочу задать вопрос, это Арсен Джумадилов. Я никак не могу запомнить вашу полную должность, да, вот заведующий отделом обеспечения деятельности, но главного уполномоченного президента Украины по делам крымско-татарского народа. Арсен, я хочу задать вам такой вопрос. На ваш взгляд, вот создание вот этого института, да, уполномоченного по делам крымско-татарского народа, каким-то образом оно помогло решению проблемы крымско-татарского народа, актуализировало проблему крымско-татарского народа в Украине, да, сделало ее более известной для украинцев, и каким образом она сказалась на жизни самих крымских татар в Крыму, а не только в Украине. Спасибо, Александр. Я так понимаю, я немножко за государство в том числе буду чуть-чуть отдуваться. Тут было много сказано о том, что оно ничего не делает. Давайте попробую рассказать, как оно есть на самом деле. И потом я перейду к вашему вопросу. Во-первых, мы имеем дело с государством, у которого крайне мало ресурсов, будь то финансовых или организационных. Мы понимаем, с какой столкнулись мы ситуацией в начале 2014 года. По факту государства не было. Оно строится с нуля по всем фронтам. Тем более, когда речь идет о крымском направлении, здесь все плачевно. За это время было создано по факту два института таких, которые интересуются вопросами Крыма. Это Департамент по вопросам Севастополя и Автономной Республики Крым в секретариате Кабинета министров Украины, где работает аж 5 человек. И это уполномоченный президенту Украины по делам крымско-татарского народа, при котором есть отдел его обеспечения деятельности, в котором работает аж 5 человек. Когда мы говорим о государстве, которое должно что-то сделать по отношению к Крыму, то есть мы говорим о 10 людях, в то время как все-таки государственная машина, как правило, предполагает намного больший штат, намного большие ресурсы, и организационные, и финансовые, и медиа, какие угодно. У нас их просто нет, у нас их нет на руках.
Это в целом картина, как оно есть. Да, на бумаге создана государственная служба по делам Автономной Республики Крым и города Севастополя. Она создана еще в июле. Конкурс на замещение вакантной должности ее руководителя был объявлен, проведен, но не утвержден. Соответственно, эта государственная служба до сих пор не функционирует. На 2015 год даже есть небольшие средства в государственном бюджете для того, чтобы все-таки она начала свою деятельность, но все-таки она не работает по абсолютно непонятным для нас причинам. Мы не понимаем, с чем это связано. И здесь мы переходим ко второму пункту, а именно, у кого же есть эти ресурсы, о которых я говорю? Они есть у общества. Они есть у гражданского общества. Мы говорим о десятках организаций, которые имеют медиаподдержку, они интересны СМИ. Они имеют финансовую поддержку, у них есть связи с донорами. Они имеют хороший организационный ресурс. Мы говорим о десятках, иногда о сотнях людей, которые вчитаны в тему, то есть они знают, о чем они говорят, когда речь идет о Крыме. И вот здесь крайне радостно, приятно то, что мы собрались вообще-то сегодня, потому что это была гражданская инициатива, это была инициатива общественных организаций, которая была поддержана программой развития ООН, и которая к нам обратилась за патронатом, который мы предоставили. Вот с таких небольших шагов в правильном направлении, я думаю, можно начинать что-то говорить и делать в отношении Крыма. И здесь я перехожу ко второму. Что надо делать? Я скажу, наверное, крамолу. Стратегии по Крыму на данном этапе, когда Крымом в государстве занимается всего 10 человек, нам не нужно. Почему? Потому что ее некому будет реализовать. Когда будет у нас государственная служба по делам Крыма, когда она будет укомплектована штатом, когда у нее будет весь ресурс, необходимый для реализации своих полномочий, тогда, да, согласен. Сегодня она просто провиснет. Была уже упомянута стратегия возвращения Крыма, которая была подготовлена Майданом закордонных справ. Я не удивлен, но почему она не взята на вооружение? Кем? Кому взять ее на вооружение? Нет такого центра принятия решений в государстве. Из-за этого, в связи с этим, что мы делаем в данной ситуации? Есть отдел обеспечения крымско-татарского народа, о котором я говорю. Наша тактика в данном случае — это делать правильные маленькие шажки или маленькие шажки в правильном направлении. Что имеется в виду? Было инициировано, поддерживано многими экспертами, многими ведомствами разработка законопроекта о коренных народах Украины, которым будет в том числе урегулирован статус крымско-татарского народа. Справа от меня сидит известный эксперт, пани Наталья Белецер. Я искренне признателен ей в том числе за участие в разработке этого законопроекта. Это первое. Второе. Меджлисом крымско-татарского народа, и в частности господином Рифатом Чубаровым, было инициировано проектирование новой Конституции Автономной Республики Крым. Для чего она нужна? Да, сегодня она не будет работать, но это вот наша та инструкция по пожарной безопасности, грубо говоря, которая при возвращении Крыма сразу же сработает. О чем идет речь? Речь идет о том, что когда Крым обязательно вернется в состав Украины, у нас не будет времени с тем, чтобы думать, а что с ним делать. И если мы не придумаем это заблаговременно, заранее, то с пожаром некому будет заниматься. У нас будут точно все те же проблемы, которые мы имели на протяжении всех этих лет. Это и русские движения, это бурановские бабушки и так далее и тому подобное. Необходимо подготовить уже сегодня вот эту инструкцию по тому, каким мы видим этот новый Крым. И здесь я перехожу к последнему пункту, к тому, что все-таки наше руководство, в частности президент Украины, вспоминают о Крыме не только на международных площадках, но и в Украине тоже. 23 февраля было обращение президента Порошенко, приуроченное к годовщине аннексии и к годовщине трагических событий 1918 года, когда был расстрелян национальный лидер крымско-татарского народа Номан Челебиджихан. Это обращение, наверное, впервые за все это время было правильным в плане месседжей, то есть там не было ошибок в плане того, что все крымчане, вы ответите за референдум, или вы все теперь уже непонятно граждане какой страны, какого государства. Там было все правильно. И здесь я снова-таки признателен гражданскому обществу, которое инициировало это обращение. И мы, как отдел обеспечения уполномоченного господина Мустафы Джемилева, включились в работу, чтобы эти месседжи все-таки были правильными. Для крымчан это важно. Они слышат, они слушают и слышат. И постскриптум.
Я бы очень хотел призвать всех нас не цеплять механизмы так называемого самореализующегося пророчества. Да, когда мы говорим о том, что Украина забыла Крым, что государству Крым не нужен, что Украина за него не будет бороться, вполне возможно, мы сами того не понимая, а может, некоторые понимая, приводим к ситуации, когда наши сограждане в Крыму в нас же разочаровываются и от нас отворачиваются. От этого не хотелось бы допустить. Спасибо. Арсен Джумадилов, заведующий отделом обеспечения деятельностью уполномоченного президента Украины по делам крымско-татарского народа. Ольга Духнич, журналист издания «Новое время». Ольга, к вам я вот такой хочу задать вопрос. Как нам разговаривать вообще с крымчанами, чтобы хотя бы сохранить лояльность тех крымчан, которые, простите за тавтологию, лояльны по отношению к Украине? И не потерять тех крымчан, которым, в принципе, знаете, такие далекие люди от политики. Да, есть, не будем скрывать, есть достаточно большое количество людей в Крыму, которые говорят, хорошо, что лишь бы не стреляли, да, а какой флаг на самом деле не важно. Чтобы эти люди тоже не становились такими пророссийски настроенными, абсолютно такими политизированными. Прежде всего, на что я хочу обратить внимание, это вообще очень большая фундаментальная проблема Крыма, она была всегда и сейчас она тоже есть. Это вот такие своего рода всегда недостаточный процесс социального сравнения. Вот Крым, он всегда был очень изолирован от другой части Украины. Да? То есть если между областями Украины есть хотя бы какие-то вот такие вот, скажем, да, коммуникативные потоки, и можно поехать куда-то недалеко и понять, что происходит, то Крым, он был такой конечной точкой этой коммуникации. И во-вторых, там всегда была своя политика, которая во многом застила все то, что происходило в Украине. Да? И в остальных частях материковой Украины. И, в общем-то, это был всегда сложный вопрос. И крымчанам в силу еще собственного такого повышенного самоуважения ордена Груди планеты Жемчужина в составе Украины, было очень сложно смотреть все, что вообще происходит на материковой части Украины. Поэтому вот эта проблема социального настроения, когда человек может поехать куда-то и посмотреть, в принципе, не только на территории Украины, вообще за пределы. Вот честно, если посмотреть статистику, сколько крымчан посещали другие страны, да, чтобы посмотреть, как, в общем-то, живет та самая Европа, которой они боятся, их достаточно мало людей. Вот. И на сегодняшний день мы тоже имеем проблемы с тем, что сейчас мы знаем, что ограничены возможности попасть в Крым. Да? То есть ходит очень мало поездов. У людей есть большие проблемы в процессе того, чтобы пересечь вот этот вот контрольно-пропускной пункт, который находится на Чонгаре. И это приводит к тому, что даже те люди, которые остаются в Крыму, те люди, которые условно лояльны по отношению к Украине или аполитичны и безразличны, лишь бы не было войны, а сейчас информационная политика России, она как раз построена на социальном сравнении. Они показывают, вот смотрите, Украины уже нет, там идет война. Да? У вас нет войны, радуйтесь тому, что у вас есть. Да? И все говорят, да, мы выбираем худой мир в отсутствии войны. То есть вот я считаю, что это крайне неправильная мера, когда мы нарушаем, в принципе, возможность людей видеть нечто другое за пределами региона. Они и так достаточно изолированы, им и так достаточно сложно. Поэтому я вижу, по крайней мере, две задачи, которые нужно решить. Первая задача – это, конечно же, я это вижу не просто из своей головы, а по опыту, допустим, той же Грузии, которая с проблемой оккупированных территорий уже живет, если мы говорим об Абхазии, около 20 лет, если мы говорим о Южной Осетии, то это 6-7 лет последних. Что происходит? Да? То есть, во-первых, у людей, которые живут на свободных территориях, постепенно стирается из памяти, что, как и у нас, в общем-то, с Крымом, да, он уходит из повестки дня, что есть где-то люди, которые тоже часть нашего государства. Я думаю, что здесь понятна причина, я внимательно послушала всех своих коллег, я согласна, очень сложно продать в кавычках в информационной повестке дня Крым, но почему не делать этого средствами культуры? Должны быть некие постоянные проекты, которые, во-первых, рассказывают о том, что такое Крым здесь, на материковой Украине, интересно. Да? То есть Ахтем Сейтаблаев снимает фильм «Хайтарма» о крымско-татарском народе. Это интересно, это посмотрят. Вот таких культурных проектов, которые могли бы поддержать тематику Крыма, и чтобы здесь, на территории Украины, о Крыме не забывали, это было интересно, это было своего рода тоже мы можем заниматься формированием определенного культурного мифа о том, что такое Крым, потому что его вообще не было. Когда я приезжала на материковую Украину в Киев, еще года 2 назад, меня спрашивали, что у вас там татары до сих пор всех режут? То есть было вот это вот отношение, оно тоже было такое странное какое-то. Я думаю, что Крым, он остался неразгаданным, хотя сейчас уже он становится таким важным моментом. И второй момент – это опять-таки поддержание тех людей, которые переехали на материковую часть Украины. Есть такой процесс адаптации. Для того, чтобы адаптироваться к
жизни на материковой части Украины, тем людям, в принципе, нужно забывать о том, что с ними происходило в Крыму. Это может быть очень разная политика по отношению к людям, переехавшим, но очень важно, чтобы они, их дети, помнили о том, что Крым есть. То же самое нужно делать, я думаю, и в отношении оккупированных территорий. Там, конечно, ничего нельзя сделать в плане политического проекта, в плане правового проекта, потому что там сейчас это очень сложно. Но давать какую-то информацию и сохранять возможность для людей, что делает, допустим, та же Грузия. Да? Очень многие люди, живущие в Абхазии и Южной Осетии, понимают, что в Грузии легче получить медицинскую помощь, чем в России. Это дешевле, там, быстрее, удобнее. Да? Легче оформить какие-то документы. То есть Украина должна создавать те механизмы, а человек, он всегда идет не по политике, а туда, где ему легче решить его повседневные нужды. Вот Украина должна постепенно выстраивать те механизмы, в рамках которых крымчанам легче решить некие свои нужды на территории материковой Украины. Я сейчас не могу там, да, вдаваться в какие-то подробности, но те санкции, которые сегодня действуют, и, возможно, можно принимать новые какие-то, которые усложняют возможность решения каких-то вопросов на территории Крыма, но облегчают решение этих вопросов для граждан Украины и крымчан на территории материковой Украины. Плюс, конечно же, нормальная коммуникация всеми доступными средствами. Я думаю, что это один из моментов. Спасибо, Ольга Духнич. Крымчанка, да? Сейчас журналист издания «Новое время». Коллеги, у нас остается приблизительно 15 минут. Я хочу, если есть у нашей аудитории вопросы, прошу, задавайте их. Пожалуйста, микрофон. Добрый день, Ольга Весненко, журналистка, правозащитная активистка. Я хотела бы немного Натальи Белицер прокомментировать выступление. Вы говорили о том, что мало правозащитных материалов о Крыме на английском языке, но вот мне посчастливилось быть в Женеве на комитете ООН против пыток, где рассматривали обзор Украины. Я пыталась им все время придвинуть отчеты крымской полевой миссии на английском языке. В общем-то, все международные ООНовские эксперты их уже имеют. То есть такого рода отчеты НГО на английском языке, они имеют инициатив российских, украинских, российско-украинских и так далее. Но чего не хватает и до сих пор все-таки не хватает, и что можно на уровне как раз ООН говорить, и вот в Женевах, Нью-Йорках и Брюсселях и Страсбургах, это то, что не хватает компетентной международной миссии, авторитетной, которой бы доверяли. То есть та же миссия ООН по правам человека, которая наблюдала в Украине события, также ей должен быть со стороны российских властей обеспечен, и об этом нужно говорить, обеспечен доступ в Крыму. Для чего это? Потому что все-таки нашим переведенным на английский язык материалам, ну, как бы со стороны проукраинцев, откровенно говоря, доверяют гораздо меньше. Да? И все-таки, чтобы убедиться в том собрании фактов, не просто мы здесь напишем статью о том, что да, вот мы слышали, преследуют, мы в Фейсбуке читали, да? А все-таки конкретное, чтобы иметь доступ, какую-то правовую защиту на месте предоставлять благодаря вот таким вот мониторам от международных институций. Вот это важно. Жаль, ушел наш участник, да, я еще задам вопрос, но хочу обозначить, я вот тоже была в Косово и как бы знаю немножечко этот бэкграунд, совершенно как бы к Крыму ни Косово, ни Босния не подходят эти примеры, потому что все-таки наоборот, как бы вот крымско-татарский народ показал, что вопреки тому, что с политическими, так сказать, украинцами разная там, религия, да, разное происхождение этническое, да, народов, тем не менее это не играет ключевой роли в этих конфликтах, как это было Босния, Сербия и Косово, естественно. Спасибо. Я думаю, что, в принципе, я к Валентине вопрос хотела, давайте. да. Вы сказали, что вы слышали, что будет какой-то контент, в том числе и для Крыма, производиться Евросоюзом. Мне интересно, что имеется в виду? Это тот, который будет транслироваться у нас на украинских каналах просто как Евроньюз программы, или как он достучится до крымской аудитории конкретно? Расскажите об этом. Я говорила о том, что сейчас обсуждается вопрос, и действительно вы, наверное, слышали уже заявление Могерини о том, что будет производиться какой-то контент для русскоязычных аудиторий в странах Балтии, Молдове и так далее, и так далее. Причем вот я прошу, чтобы вы правильно понимали, мы тут все русскоязычные на самом деле. Мы двуязычные, трехязычные. Да, там некоторые дети наши вообще на 5 языках говорят. Поэтому речь идет о том, чтобы не было просто превалирования только, скажем так, одной страны продакшн такого контента, да, потому что, по сути, сейчас выбора у людей нету.
в той же Балтии или в других странах бывшего Советского Союза, потому что контент производится и понятно, транслируется, и это уже не средство массовой информации в том нашем профессиональном понимании, а это уже средство массовой пропаганды. Да? Вот о чем идет речь. Но сейчас этот вопрос в стадии, скажем так, изучения. Специальные там эксперты работают над тем, как это должно производиться, где, кто и так далее, и так далее. Поэтому я не могу ответить на ваш вопрос. Он в стадии обсуждения. Но я думаю, что нужно еще говорить о том, что такой контент производится уже и у нас. Да? И когда я говорила, что не нужно там ждать, пока кто-то сделает, нужно идти и делать. Вот мы с Александром Мемковским пошли и сделали, вернули в эфир Черноморскую телерадиокомпанию. И сегодня 2 спутника есть, которые, собственно говоря, нацелены сейчас и на Крым в том числе, но не только, это и Европа, и часть там Америки. Да, и идет этот контент в основном на русском языке. И за 2 месяца сделали то, что я не знаю, сколько государства будет сейчас делать, там, находя какие-то польские передатчики аналоговые. В то же самое время сейчас, по сути, на 3-4 площадках идет трансляция этого контента. Онлайн, спутник и сети кабельные. Спасибо. Коллеги, пожалуйста, еще вопросы. Ну, если нет вопросов, да, тогда мы будем, наверное, подводить итоги нашей дискуссии. Я просто очень интересно, вот мое такое небольшое мнение о том, когда говорят, как нужно вернуть Крым, часто в Российской Федерации говорят о том, что ну, мы проведем там, знаете, какой-то там референдум, там такой честный референдум, да, и вот тогда мы решим вообще, что делать с Крымом. Тут очень интересный такой момент. Этим людям я всегда хочу сказать следующее. Предположим, у вас бандиты, банда забрала ваш автомобиль, кошелек и ваш дом. А потом говорят, что, знаете, мы не можем вот по решению суда вернуть вам дом, кошелек и ваш автомобиль, и ваши деньги. А мы должны провести в нашей банде референдум и как бы решить вообще, что, ну, как бы... А если мы не согласимся, то, ну, вы извините, это демократия, это референдум, и поэтому мы, наверное, так не будем делать. Поэтому Крым, я думаю, должен быть возвращен Украине безо всяких референдумов, безо всяких условий. Это другой вопрос, да, как бы, но я думаю, что никаких условий, никаких референдумов для возвращения Крыма не должно быть. Точно так же, как он без референдума был забран у Украины, потому что то, что происходило в марте, не является референдумом. И мы не будем никоим образом говорить о том, что там проходил какой-то референдум, потому что там не было никакого референдума в марте 2014 года. Точно так же и без референдума пусть Российская Федерация ищет способы вернуть Крым обратно Украине. Но я сейчас хочу дать слово просто вот для такой реплики, да, каждому. Если есть что-то сказать, вы в ходе сегодняшней дискуссии вспомнили, да, очень важное, что вам хотелось сказать крымчанам или украинцам, которые интересуются проблемами Крыма. Севиль. Давайте, Тарас Березовец. Вы знаете, никогда не получается у того человека или страны, которая не знает своих целей, она не знает, куда она движется. А на сегодняшний день, давайте будем реалистами, новая Украина не знает, чего она хочет, кроме того, что она хочет жить красиво, богато, как в Европейском Союзе, и быть защищенной, как все страны НАТО. Но при этом люди очень мало задумываются о тех обязательствах, в том числе налоговых ограничениях, в том числе, которые несут страны, которые уже десятилетиями являются членами НАТО. В Европе немыслимо, когда человек зарабатывает деньги, получает их в конверте, потому что он понимает, недоплаченные налоги – это деньги, которые не пошли в оборонный бюджет страны, это деньги, которые не пошли чиновникам, которые не пошли на зарплату милиционера. И плохо оплачиваемые государственные чиновники – это гарантия коррупции, гарантия коррупции. То же самое касается Крыма. Если мы не понимаем, куда мы движемся, мы не можем вечно убегать от темы его возврата. Поэтому стратегия, я считаю, необходима в том числе и для того, чтобы понять, какие государственные органы нам нужны для выстраивания. Сегодня, слава богу, что у нас есть господин Джемилев, это фактически там, ну так я можно сравнить, Дон Кихот, который борется фактически в одиночку, но он один, его не хватит на все, поэтому ему нужна помощь. Давайте, прекрасные слова сказал Арсен, то есть гражданское общество на сегодняшний день, не нужны государственные бюджеты, не нужны деньги никакие. То есть на самом деле нас достаточно для того, чтобы сегодня этот процесс сдвинуть с мертвой точки. Спасибо, Тарас. Валентина. Я абсолютно согласна с Тарасом относительно того, что первое, наверное, ну, он не сказал, что это первое, но я считаю, что первое, что должно случиться, да, это
Ответ на вопросы, какая главная была причина, позволившая все это произвести в Крыму так легко. Политическая коррупция. Прежде всего, да, если бы не было вороватых, зависимых, в долгах, погрязших в долгах, скажем, людей, которых могли взять и использовать в этом сценарии, то ничего бы не получилось. И, к сожалению, из этой причины до сих пор не сделаны выводы. И мы наблюдаем, как политическая коррупция, которая тянет за собой бизнес-коррупцию и так далее, она продолжает сегодня мешать нам жить в совершенно другой стране, той стране, которую, собственно говоря, мы уже с вами завоевали право на такую страну. Поэтому начать нужно с главного. Прекратить использовать крымскую тему в том числе для личного обогащения, для обогащения своей группы. И как только мы с этим разберемся, мне кажется, что решить эту проблему будет гораздо легче. Спасибо. Спасибо, Валентина Самар, руководитель Центра журналістських розслідувань. Наталя Біліцер, пожалуйста. Дякую. А мені таки хотілося б звернутися до тих численних кримських друзів, колег, знайомих і незнайомих, у яких враження виробляється, що ми про них забули, недостатньо уваги. Дорогі мої, ми не забули. Ми весь час пам'ятаємо, ми вас любимо і обіцяємо всі разом по своїх лініях робити все можливе, щоб якось вас підтримати, допомогти, зокрема, от в тих конкретних ганебних справах з перетином адміністративного кордону. Значить, давайте спільними зусиллями дійсно організовувати краще майбутнє для Криму у складі всієї України. Спасибо, Наталья Біліцер. И Арсен Жумадилов, пожалуйста. Хотел бы поддержать, наверное, пани Наталью Белицер и продолжить обращение к нашим согражданам в Крыму. Сказать то, что, дай бог, это продлится недолго. И то наваждение, с которым вы имеете дело там, и мы все имеем дело, оно скоро закончится. Это безальтернативно. Это единственный путь, потому что весь мир стоит на стороне Украины. 99% из всех нас, из всех вас не имеют никакого отношения к оккупации. Поэтому все мы однажды встретимся в свободной новой Украине. Крым бу Украинадыр, Крым це Украина. Спасибо, Арсен Жумадилов. Ольга Духнич. Я тоже хочу и присоединяюсь к пожеланиям коллег, конечно, о том, чтобы Крым быстро вернулся в состав Украины, но даже при этом, допустим, я не считаю, что этот процесс будет очень быстрым, и он будет очень легким. Я думаю, что мы, по примеру очень многих стран, с которыми происходит такая ситуация, должны готовиться в том числе и к долгому процессу, к долгой, если это можно назвать, игре, и при этом стараться, чтобы тема Крыма, она действительно была темой общеукраинской, а не только тех людей, которые переехали с территории Крыма. Но в силах тех людей, которые переехали с территории Крыма на территорию материковой Украины, сделать повестку дня такое интересно, чтобы это была не только новостная повестка о том, как все плохо в Крыму и какие там плохие люди живут, о том, что Крым — это интересный регион, и что для любой материковой страны остров или полуостров — это очень сложное, интересное явление, которое ее развивает. Тем более такой интересный полуостров, как Крым, он действительно обладает своей интересной культурой. Спасибо, Ольга Духнич. Севгиль. В заключение того, что сказали коллеги ранее, мне кажется, еще очень важный вопрос, который мы не затронули, наверное, обращались к крымчанам. Еще хотелось бы обратиться все-таки к украинцам, гражданам нашей страны. И все-таки, мне кажется, тоже от их желания того, чтобы Крым вернулся, тоже очень многое зависит. Зависит от каждого человека, который в этой стране живет. И, в принципе, если будет такой вот интерес, потому что я его в последнее время все меньше чувствую, и ощущаю, потому что люди тоже очень много проблем, девальвация гривны, Донбасс, и Крым ушел с повестки дня. Но я хочу сказать, что как Крымом все началось, по сути, весь этот тяжелый год для страны, которая сейчас обескровлена фактически, я уверена, что в Крыме и ключ для решения всех проблем нашей страны. Если Крым вернется, все тоже
разрулится и история с Донбассом, и со всем. А моя большая уверенность заключается в том, что Крымом все началось, и Крымом все закончится. И я надеюсь, что не так как бы долго, и чем быстрее, тем лучше, конечно же. Еще одно слово, да, пожалуйста, самое последнее. Ну, я думаю, что многие не поймут, но все-таки мне кажется, что если вы найдете время, деньги и желание для того, чтобы отдыхать в этом году, в этом тяжелом году, я хочу вас попросить ехать в Крым. Неожиданное заявление. Разговаривать с людьми. Это то, что им сегодня очень не хватает. Отвечать на их вопросы, интересоваться тем, как они живут. Вот те нити, которые порвались, они должны восстановиться. Нормального человеческого общения. Там этого ждут, правда. Друзья мои, понимаете, дело в том, что у нас... это безопасно, Хорошо, Валентина, все, тогда особенно молодежь. у нас просто 3 минуты осталось до конца трансляции. Севгиль, пожалуйста. Обращаясь к украинцам, я просто не хотела говорить это, но есть убеждение очень даже моих знакомых, которые живут в Киеве, что в Крыму живут предатели. И оно есть, да, и я хочу вас попросить просто, да, и вот обращаясь ко всему населению, что это не так. И нужно уметь прощать, в том числе даже людей, которые были одурманены, которые ошиблись. Да, вот и то, что сказала Валентина, это на самом деле очень важно. Спасибо. На этом мы будем завершать нашу дискуссию. Напомню, что ее можно было смотреть в прямом эфире Черноморской телерадиокомпании, которая с самых первых дней оккупации рассказывает правду о том, что происходит на самом деле в Крыму. Я считаю, что на самом деле мы делаем очень важную вещь. Я не хвастаюсь, просто, да. Говорю о том, что мы делаем очень важную вещь, когда рассказываем крымчанам о том, что происходит, украинцам о том, что происходит в Крыму. Если не пользоваться, если не быть гражданином, если звать прихода России, если не участвовать в гражданской жизни своей страны, то в конечном итоге у тебя забирают гражданские права, свободы, твоих знакомых, родных, близких могут запросто посадить в тюрьму, да, а в конечном итоге ты останешься и без средств к существованию. И родину, конечно же. Дорогие друзья, спасибо всем, кто смотрел нас онлайн, также в эфире Черноморской телерадиокомпании. И спасибо огромное участникам этой панели. Надеюсь, мы привлекли внимание к Украине, к Крыму, всей нашей большой страны под названием Украина. И не забывайте, Крым – це Украина. Спасибо. Саша, вы с ним говорили...